Всем доброго дня. На улице зима, холодно, ребенок у меня болеет. Поэтому в случае сделаю ему я леденцы от кашля. Сейчас посчитаем. 9 столовых ложек сахара нам нужно. 3, 4, 5, 7, 8, 9. Добавлю я туда настойку прополиса. Мне привезли ее с Украины. Вообще можно добавить что угодно по вашему желанию, чтобы было вкусно. Можно без всяких добавок. Можно добавить сироп, сейчас скажу, как он называется, корня солодки. Но я в прошлый раз добавляла не сироп, а варила травку. Прополиса мы добавим 5 капель. 1, 2, 3, 4, 5. Нам этого будет достаточно, чтобы чувствовалось. Прополис хорошо помогает от простуды, а с чаем у меня ребенок его пить отказывается. Так, туда же мы добавим 3 столовых ложки воды. Так, 3 столовых ложки воды. И чайную ложку меда. Уксус нам потребуется для того, чтобы сахар не кристаллизировался и для большей пластичности. Так, где-то тут была пипетка. Буквально пол пипетки. Запаха не будет, он выветрится, так что ничего страшного. Ставим на медленный огонь и постоянно помешиваем, чтобы у нас не пригорело. Нужно следить за тем, чтобы слишком коричневым сахар не стал, иначе наши леденцы будут горчить. Хотя и такие можно употреблять, потому кушать. Помогает от кашля. Но ребенок, конечно же, такой есть не станет. Да и я, в принципе, тоже не любитель горьких леденцов. Вмешиваем. Еще раз повторяюсь, постоянно. Нужно, чтобы сахар растворился и приобрел такой, скорее, янтарный оттенок. До этого я делала леденцы с имбирем. Для этого я отрезала от корня примерно 1 сантиметр. Перебарщивать тоже не стоит, иначе будет очень горько. Натерла на мелкой терке и варила все это с имбирем. Потом процеживала и заливала в форму. Сегодня сделаем немножко попроще. У меня будет силиконовая форма в виде яблок. Мы ее предварительно смажем подсолнечным маслом. Хотя и без подсолнечного масла отлично потом достается. Ну вот у нас уже почти все готово. Прошло минут 7, наверное. Стало
такого вот золотистого красивого цвета. Нет, не золотистого, такого янтарного. Красивый цвет. Много пузырей, но это из-за того, что мы добавили уксус. Когда мы выключим газ, дадим постоять буквально пару минут и будем продолжать помешивать, чтобы все пузырьки у нас исчезли. Я решила все-таки добавить краситель. Краситель пищевой, ничего страшного нет. Называется... Ой, блин. Зеленое яблоко порвала немного. Посмотрим, изменится ли цвет. Так. Вообще не в ту сторону летит. Так. О, да. Смотрите, какая зеленая штука у нас получилась. Я все забрызгала благополучно в этом зеленом цвете, в том числе руки. Ну вот мы уже выключили. Продолжаем мешать. Набираем пузырьки. Вместо палочек я воткну, так как у меня нет никаких деревянных, кроме зубочисток, вот от этой формочки зайчиков я возьму ушки, использую. Это даже гораздо удобнее, чем деревянные палочки. Для детской ручки держать очень хорошо. Так, ну все, значит, разливаем в формочку. Леденцы готовы. Не прошло 10 минут. Я их убирала в холодильник. Они уже полностью застыли. Правда, еще теплые есть. В общем-то, вот такая красота получилась. На свет видно, что они зеленые-зеленые. И вкусные. Поверьте мне, они вкусные. Сейчас. Вот такие вот вкусняшечки. Яблочки. Получается, из того количества ингредиентов, что я использовала, получилось 9 таких, да, 9, раз, два, три, 4, почти, да, 9 яблочек, что, в принципе, неплохо.